Сразу объясняю, для новопривыкших, мы застряли уже третий месяц, сидим на юге Европы. Постоянно свистят, и вот так они друг друга приветствуют. Совершенно разные вещи. Когда мы приезжаем сюда отдохнуть, это, конечно, совершенно другое. Кто-то мне сказал, я бы с удовольствием, допустим, застряла где-нибудь в Испании сейчас. Приедь и застрянь. Вот я не знаю. Слышите, да? Всем привет, меня зовут Артем. Обычно я живу в Центральной Европе, вот более такой центрально-северной, да, части. Либо это там Франция, либо это Бельгия, куда нас отправляют в зависимости от того, где больше нужно находиться. Работаю я в медобласти как раз таки с медицинским оборудованием. Одна из наших коллег уже уехала, когда это было 2 дня назад, по-моему, да, из французов. И вот мы остались с другим коллегой, потому что мне поступило совсем недавно. Поступил приказ из главного офиса, что мы должны, что у нас здесь еще работы на как минимум 2 недели. Поэтому не обессудьте за полевые условия, за красное лицо. Замазывать тональником я этого ничего не буду, потому что я не девочка, мне это не надо. Шучу, на мне 5 слоев тоналки на самом деле. Так, жизнь после я думал, за это 2 месяца в сумасшедшем доме, на самом деле уже 3 это будет месяца, потому что вообще на самом деле кто-то мне сказал, я бы с удовольствием, допустим, застряла где-нибудь в Испании сейчас, да, вот человек застрянь, вот тот, кто мне сказал, приедь и застрянь, потому что это совершенно разные вещи, когда мы приезжаем сюда отдохнуть, да, насладиться там морем, солнцем и так далее. И совершенно другой вопрос, когда мы приезжаем сюда именно работать. Даже я, человек, который путешествует, человек, который находится в командировках просто постоянно по всему Евросоюзу, да, ну, сколько у нас бывали командировки, ну, самые, наверное, длительные недели 3. Вот. То есть, когда тебе приходится приезжать как турист на 3 недели куда-то, это одно. Когда тебе приходится сталкиваться со всеми прелестями чужого менталитета на протяжении 3 месяцев подряд, это, конечно, совершенно другое. Ну и опять-таки вот к этому палящему совершенно солнцу, свет будет не самый идеальный, потому что рабочего света у меня здесь нет. Доставка здесь работает очень медленно. А вот эти шторы, которые здесь вот зашторены, я потом, наверное, вам покажу, это какие-то типа жалюзи с дырками, через которых воздух проходит, но не дает проходить солнцу. Кто, кстати говоря, не видел мое видео по поводу Испании и Португалии, там куда лучше поехать этим летом, хотя я не знаю, насколько россиянам вообще, да, людям с российскими паспортами разрешат, либо нет, прилетать в этом году в Европу, потому что любое передвижение ограничено только по именно резидентам. То есть даже, может быть, у людей, если даже, может быть, нет каких-то документов, но всегда есть резидент, то, что ты резидент этой страны. Есть карточка резидента, как правило, если ты не работаешь. И вот любое перемещение по Евросоюзу, будь то там наземным транспортом, либо самолетом, все разрешено только пока что для резидентов Шенгенской зоны. Вот, поэтому не знаю, куда вы поедете ли вы в этом году отдыхать, даже в ту же самую Турцию, пока ничего не знаю. У нас сегодня речь не об этом. Я уже делал видео, я вам оставлю ссылку в подсказке, о разнице между, допустим, Испанией и Португалией. В этот раз я разграничивать Испанию, Португалию, Италию, вот эту средиземноморскую Европу не буду, потому что какие-то моменты, они очень схожи. Схожи в менталитете, схожи в бюрократии, схожи в каких-то, я не знаю, отдельных вот нюансах, да. Сразу же точно так же хочу сказать, что данное видео, как и все мои видео, это субъективное мнение. Вполне возможно, что другие люди посмотрят на ситуацию по-другому. Я как человек, привыкший, да, жить во-первых, во франкоговорящем обществе, а во-вторых, в более такой северной части Европы, да, где климат совершенно другой, соответственно, менталитет будет совершенно другим, это же понятно. Вот. То есть, это видео фактически о таком франкоговорящем человеке, застрявшем на юге Евросоюза. Плюс, опять-таки, я уважаю культуры всех. Во всех культурах я считаю, что можно найти что-то положительное, что-то прекрасное. У меня есть люди, знакомые, коллеги с совершенно разных бэкграундов, поэтому мы будем говорить о моем взгляде, как человека, который не привык жить на юге, о том вообще, что здесь происходит. И также, да, может быть, кто-то из вас там планирует какую-либо иммиграцию, да, и так далее. Данное видео, наверное, вам поможет все-таки понять, подходит ли вам вот именно юг, вот эта средиземноморская часть Европы для вашего проживания. Мы, кстати говоря, не берем здесь Грецию, потому что в Греции менталитет все-таки немножечко другой. Ну вот
такие моменты, которые именно межкультурные, я трогать не буду. Я буду трогать именно какие-то территориальные, вот южные моменты, да, все, что касается юга. Не нужно путать прежде всего туризм с эмиграцией. Вот эти какие-то вот различия, да, в бэкграундах, очень часто бывают какие-то культурные различия, которые в течение длительного времени очень тяжело бывает воспринимать. Допустим, у юга характерен такой, грубо говоря, в разрешении, в своевременном именно разрешении каких-либо проблем. То есть, ну, допустим, пример, да. Вот у меня, допустим, психика, как у человека, опять-таки имеющего по первому образованию психологический бэкграунд, да, мне немножечко легче все это дело воспринимать, понимать то, что люди бывают разного совершенно воспитания и так далее. Ну, допустим, здесь дети целый день, они орут, бегают, визжат так, как будто вот они могут... Я не знаю, играют ли они это или не играют, либо они так общаются между собой. Тем более это юг. Вы представляете, здесь люди говорят довольно-таки громко, дети говорят еще громче. Но им никто совершенно ничего не говорит. Точно так же они могут включить, допустим, музыку в 11 часов вечера здесь, под окнами, на полную мощь, и никто им ничего не скажет. Даже я, человек, рядом с которым можно, в принципе, стоять и там, ну, не в бубен бить, потому что этот бубен могу, в принципе, тоже одеть кому-то на голову. Но, грубо говоря, можно стоять и бить в бубен, и я как бы это вытерплю. Но даже я периодически просто не могу выносить вот этого всего дикого просто шума. Вот, понимаете, такое ощущение, что люди стоят на головах 24/7. То есть, либо это будет какая-то машина подъезжающая, там будут биты так, что у нас на 5-м этаже, понимаешь, эти биты стоят в доме, в ушах, здесь на 5-м этаже. Либо вот эта вот замечательная футбольная площадка. Вообще вот это вот Испания, Португалия и Италия в том числе, для них футбол это вообще очень серьезная тема. Вот они очень любят в него играть. Все, что касается футбола, да, ну это можно как-то воспринимать, как, допустим, как какую-то религию, да, то есть если к человеку подойти религиозному и сказать, что там что-то не так с твоей религией, естественно, начнется какой-то срач. То же самое и здесь, подойти к человеку, к южанину и сказать, что, блин, перестань бить так сильно о футбольную сетку мячом, он у тебя раскроет рот так, потому что футбол здесь это святое. И то же самое, будут ли они играть там до 11 вечера в футбол и бить со всей дури по этому мячу, что, понимаете, когда вот это, они ударяют, здесь еще сетка старая довольно-таки, она из тяжелого такого металла и старая. Поэтому, когда, значит, мяч, вот этот пинок мяча, этот мяч отрикошечивает вот эту вот сетку, да, понимаете, звук, который издается, это как будто звук тысячи просто падающих кастрюль. И вот сколько времени, потому что мы не первый раз на этой квартире останавливаемся, это квартира служебная, собственно говоря, и... Господи, до какой вот степени же жарко, понимаете. А еще самое главное, у нас здесь не починен кондиционер, потому что тогда, когда мы въехали сюда, в принципе, никакой кондиционер был не нужен. Вот там куча одеял, на самом деле, и у нас есть вот обогреватель. Батарея такая, да, переносная. А вот по поводу кондиционера никто почему-то не позаботился. И вот сколько раз мы уже писали, мы вот только сейчас начали писать, потому что только сейчас началось пекло, сейчас мы начали писать хозяину квартиры, что неплохо бы, собственно говоря, кондиционер каким-то образом починить. Но так как здесь еще карантин не сошел на нет до конца, вот такие вот моменты, их очень сложно, опять-таки, моменты разрешения каких-либо проблем. То есть здесь опять, здесь снизу, вот прямо под нами, я рассказывал об этом в одном из своих предыдущих видео, что здесь живет женщина, у которой не совсем уравновешенное психическое состояние. Ну, это мягко говоря. То есть, женщина пьет таблетки. Вот. По моему наблюдению, как человека, опять-таки, у которого есть психологическое образование, это шизофрения, собственно говоря. Ну, по всем вот этим каким-то клиническим показателям, да, по симптоматике. И, соответственно, дошло до того, что я здесь созванивался и с госпиталем, мы вызывали полицию вместе с соседями, потому что, ну, вы представляете, если я слышу вот это вот весь беспредел, находясь наверху, что вообще чувствует сосед, который вот прям рядом с ней находится? То есть она начинает просто, она берет дверь и просто всей дури хреначит ей об стенку. Вот. И, соответственно, шум, как будто она просто кидает мебель у себя в доме. Вот когда она не выпьет таблетки, такая ситуация происходит. И мы собрали, соответственно, подписи, даже в том числе отправили в местный госпиталь, да, вот по месту жительства. И когда мы это отправили, наверное, 2 недели назад уже, и до сих пор, ну, как бы, по-моему, к ней приходили, заставили ее пить таблетки, но никто ее насильно не может вытащить, да, и упечь в психбольницу. Как бы здесь к психически неуравновешенным людям относятся довольно-таки толерантно, так сказать.
Что, в принципе, неплохо, но когда люди становятся буйными, я считаю, что лучше, в идеале, конечно, их от общества ограничивать. Так, значит, про бабку снизу и футбольное поле рядом я сказал. Два брата-акробата с их музыкой. Здесь живут рядом два брата-близнеца. Они, понимаете, я помню, мы сюда же приезжали, по-моему, 2 года назад, они были еще моложе. Им, по-моему, по 22 года где-то. И вот они были совсем-совсем молодыми. Это вот переход вот это вот в юношеский возраст из гормонального, который, то, что я называю гормональным возрастом, это где-то вот у парней, допустим, от 14 до 18 лет, до 19, да, это когда у человека, когда у парня ломается голос, да, ну и так далее. И начинают бушевать очень сильно гормоны. Вот тогда вот эти вот парни, они начинают, как правило, я не знаю, врубать музыку, я не знаю, попробуем что-то скажи, она не лезу с кулаками и так далее. То есть, вон, кто-то вот орет там из детей тоже. Вот этот то есть, либо другая ситуация, допустим, под окнами просто бегает ворох детей. Вот был карантин, они все без масок, там гоняли совершенно. То есть, для них это нормально. Дети могут орать, дети могут шуметь, дети могут играть и создавать такой шум, что ты просто ощущение, что находишься просто в сумасшедшем доме. И никто, здесь, кстати, вот здесь, конкретно в этом районе живет, ну, как я, допустим, вижу довольно-таки много людей такого пожилого возраста, никто им ничего не говорит. Причем, вот что странно, у них нет совершенно, у детей, у этих, никакого возрастного ограничения в общении. То есть, это может стоять, вот как я вот один раз выглянул в окно, да, и вот там стояла орава ребят совершенно разных возрастов. То есть, это было лет 11, плюс 15, плюс кто-то там был 18-летний, да, из них. Для меня это выглядело так странно, потому что у нас все-таки вот детвора кучкуется по какому-то возрастному все-таки критерию. Да? Ну что делить, допустим, 12-летнему парню, да, рядом с 18-летним? Собственно говоря, там же интересы совершенно разные. Они нет, они общаются абсолютно спокойно. Все вот так вот гурьбой разных возрастов ходят, и это им замечательно абсолютно. Ну и, соответственно, играют в футбол. Может быть, из-за этого. Точно так же для меня вот странно вот это вот отношение к детям свое какое-то не очень, мне кажется, может, внимательное, что ли. Потому что есть здесь тоже парень, который я вижу очень часто, потому что я выезжаю с утра куда-то в офис, да, вот, допустим, где-то в 10 утра, зависит от того, когда я встану, потому что я довольно-таки свободный график въезда, да, вот в офис, выезда, посещения, я могу, в принципе, там, я не знаю, если я встал в 10, я могу к 12 приехать, если встал в 9, могу к 11, но обычно, как правило, приезжаю где-то к 10:30, я выезжаю, вот, и выезжаю, этот парень на улице шарахается, понимаете, приезжаю где-то в 5 часов вечера, он до сих пор шарахается, и вот потом ты стоишь, куришь где-то в 10, в 11 вечера, да, он до сих пор шарахается на улице. Он весь день, 24/7, он на улице. Почему родители за ним не следят? Непонятно. Кстати, вот по поводу того же, опять-таки, футбольного поля, я, по-моему, рассказывал в телеге, что ли, когда я там рассказывал эту историю, то, что мы позвонили, когда они стали со всей дури бить вот об эту вот сетку, да, футбольную, мы все-таки позвонили как бы в полицию, после этого нам позвонили в дверь и сказали, что мы уезжали, грубо говоря, к себе назад, в свою страну. То есть, несмотря на то, что мы-то все-таки приехали из Евросоюза, да, весьма не отдаленного Евросоюза, тем не менее, они уже вот так вот, у них типа, вы там белые, идите отсюда, грубо говоря. Но, тем не менее, как бы полиция, она, вот свист, кстати, опять, они постоянно свистят. Постоянно свистят, и вот так они друг друга приветствуют. Вот этот «Эй!» Они приветствуют так, понимаете, это они не... То есть у нас это, я не знаю, вот, слышите, да? И вот это он может на протяжении целой минуты вот так вот, а эта сетка пошла. Видимо, созывает ребят играть в футбол. Вот такой вот сумасшедший дом. Вот. Может быть, кстати, я сейчас все-таки, во-первых, мне нужно будет ехать через полчаса. Вот, отключусь и потом запишу вам это видео. Сколько у нас по времени-то? Да, через 20 минут мне нужно выходить. Это вам кажется то, что видео на самом деле короткое, а у меня-то здесь, я его потом монтирую, вот, то есть я-то его могу писать полчаса, а потом монтировать из него, допустим, минут 15. Так, все, ребят, наверное, я буду все-таки выезжать. Ждите вторую часть. Подписывайтесь на мой канал. И, кстати, нажимайте колокольчик. Я буду очень рад вашим комментариям. Буду очень рад, если кто-то меня смотрит из тех, кто живет как раз таки вот в Испании, в Португалии, в Италии.
видите, невозможно будет продолжать писать видео совершенно абсолютно. И напишет вообще мне, как, может быть, с этим можно справляться, я не знаю, потому что нам-то еще здесь находиться какое-то время. Да, и надеюсь, когда я буду записывать видео следующее, у меня все-таки будет, мне будет менее жарко. Возможно, нам даже починит кондиционер. Кстати, по поводу той виллы, я же рассказывал, что мы со знакомым с моим собирались снять виллу. Я, кстати, в следующем, наверное, видео вам расскажу, потому что мы уехали из нее тем же вечером. Вот, нам вернули только половину, а слава богу, мы ее сняли только на 2 дня. Те, кто путешествует, либо собираются путешествовать, те, кто живет, допустим, в Евросоюзе, да, либо те, кто там по Airbnb что-то снимает, учитывайте, что сейчас они переувольняли половину своего персонала. И если у вас какие-то проблемы со съемом вашей квартиры, да, вам отвечать будут очень-очень долго. И не факт, что вам возвращают. Потому что раньше, допустим, мне очень нравился Airbnb, потому что есть какие-то проблемы, все, ты просто объясняешь, что либо тебе там хозяин может их разрешить каким-то образом, он их разрешает, вы остаетесь, если он разрешить не может, вы просто уезжаете, как бы, да. Здесь же, как бы, мы уехали, потому что нас, во-первых, обманули, что там есть посудомоечная машина, ее нет, а сейчас, вы понимаете, во время вот этого всего вот ковида, да, прежде чем даже готовить, а приходится готовить, потому что очень многие рестораны не открыты, вот там кафе и так далее. Либо даже если заказывать еду, тебе все равно нужно взять и все перемыть. Так легче просто все сразу закинуть в машинку и перемыть всю посуду, когда ты въехал на квартиру, правильно? Вот. Ее не оказалось, причем нас обманули, что ее там не было. Я бы вообще, на самом деле, на вашем месте вот этим летом старался выезжать куда-то, может быть, на даче, на природу. Я, конечно, понимаю, что всем хочется моря, но, во-первых, не у всех есть деньги на море, правильно? Вот. Это у нас здесь так, как нам повезло. Мы можем там сесть в машину, там проехать 20 километров и все, мы как бы у моря спокойно совершенно. Вот. А если, конечно, человек живет в России, там не где-нибудь там на Дальнем Востоке, либо не рядом с Черным морем. Нет, Черное море это Украина все-таки. Каспийский. Я не помню, мне вот с географией России всегда было очень сложно, поэтому... Вот говорю как есть, ребят, понимаете, вот я человек совершенно пока что не публичный, у меня совершенно сырой канал, можно сказать, да, и я говорю вот вещи, как они есть, мне не нужно о чем-то, допустим, врать. Все, ребят, следующую часть я буду дописывать уже в следующий раз. Напишите, кстати, в комментариях то, что вам будет интересно послушать о жизни, европейской жизни, жизни в Евросоюзе на данный момент. Что вас больше всего интересует? Допустим, я не знаю, недавно я купил спирт, у нас появился в магазинах. У нас же как бы продают спирт, ну, медицинский. В России, в общем, доступ какое-то определенное время последнее нет, насколько я знаю. А здесь он есть, потому что, ну, банально его не пьют, как бы, да. То есть, здесь, если есть какие-то алкоголики, они покупают вот дешевое, там, пакетированное вино какое-то, да. Возможно, он тоже разбавленный, этот краситель со спиртом, я не знаю, мы его здесь не пьем. Но конкретно вот так, чтобы выпить, развести спирт с водой и его выпить, здесь такого, конечно, нет. Вот, и он появился, его не было, во время карантина его не было, потому что его в принципе не было, то есть его можно было купить в аптеке по какой-то очень дорогой цене, а сегодня я был в супермаркете и купил его, причем по цене той, по которой его продают по-нормальному. Маски у нас тоже появились. По-моему, порядка там получается в перерасчете, если по, да, где-то по 2 где-то евро за одну маску. Потому что там продают ее пачками, в пачке 50 штук, стоит там 25 евро. Где-то так. Поэтому вот, а вам сложно, сколько у вас в России? В России тоже где-то такая же цена за маски. Абсолютно, мне сколько они стоят? Где-то вот. Нет, в России дешевле, все-таки за евро, за 70 рублей. Можно, напишите, можно ли за 70 рублей найти маску медицинскую в России. Вот. Все, ребят, всех обнимаю. До встречи в следующем ролике.